Всем привет! Audi A6 Allroad в кузове C5, 2001 год. Появился стук в подвеске с левой стороны возле переднего колеса. Очень сильно казалось, что колесо отвалится. Когда машину шатаешь, за рейлинги раскачиваешь, ничего не стучит. На СТО тоже все разводят руками. Вот. Решил посмотреть. Появилась мысль, что возможно где-то в стойке это происходит. Вот. Снял колесо. Открутил нижний болт крепления стойки. Вот, и сейчас попробуем за стойку подергать вверх-вниз. То есть воздух из пневмобаллона вытравил, вот там вот где отверстие, ключиком на 10 выкрутил трубочку. Вот. И когда дергаем за стойку, я думаю, прекрасно слышно, да? Вот, сейчас будем разбирать дальше. Вот я уже здесь болт раскрутил. Сейчас его выну и будем снимать стойку полностью, разбирать, смотреть, что же там гремит. Так, вот, значит, открутив 3 болтика. Один вот здесь рядом с расширительным бачком. Вот где-то там на 16 они. Под ключ на 16. Второй вот здесь. И третий вон там. Вот, вытащили стойку. Делается очень легко. И, значит, стук. Он одной рукой неудобно. Стук, он вот он. Он где-то в ней, внутри. Вот сейчас снимем верхнюю чашку и посмотрим, что там дальше. Так, вот, значит, открутили 6 болтиков сверху. Ключиком на 13 я вот здесь поставил рисочку, чтобы потом чашку сопоставить как бы в такое же положение, не гадать, как там она была. И когда мы ее сняли, опа! Вот этот верхний сайлентблок, из него просто выпала втулка. Вот. Вот он стук. Вот и все.